Всем привет, дорогие друзья! Сегодня продолжаю серию рецептов для праздничного стола. Я лично не представляю новогодний праздничный стол без салата селедка под шубой. Сегодня хочу поделиться простым классическим рецептом, но со своей изюминкой. Замариную лук. У меня вот такая красная луковица. Конечно, можно использовать и обычный белый салатный лук. Порежу лук небольшими кусочками. Перекладываю лук в миску. Добавляю сахар и лимонный сок. Хорошо перемешиваю и оставляю лук постоять. Сейчас я порежу селедку. Предварительно я ее уже почистила, удалила все косточки. Рекомендую использовать именно вот такую целую селедку. Режу вот такими небольшими кусочками. Перекладываю на тарелку. Добавляю маринованный лук, без вот этого сока, который здесь образовался. Перемешиваю. И разделю примерно на 2 равные части. На крупной терке натираю отварной картофель. Я все ингредиенты сейчас сразу подготовлю. Натру их на терке. Картофель также делю примерно на 2 части. Морковь натираю на терке для моркови. Когда отвариваете морковь и картофель, не забудьте посолить воду. А когда я отвариваю свеклу, я еще добавляю не только соль, но и ложечку сахара и немного уксуса. Морковь разделила также примерно на 2 части. И теперь осталось натереть свеклу. Я это делаю также на мелкой терке. Свеклу я делю не пополам, а одну часть оставляю чуть больше для самого верхнего слоя. Салат я буду собирать при помощи разъемного кольца. Я установила диаметр 22 см. Кольцо сразу выкладываю на тарелку. И первым слоем я выкладываю картофель. Отправляю половину картофеля в форму. Разравниваю и промазываю майонезом. Я его переложила в обычный пакет. Разравниваю майонез ложкой и немного сам картофель прижимаю, но не слишком сильно. На слой картофеля выкладываю половину сельди с луком и также распределяю ровным слоем. Также слегка промазываю майонезом. Выкладываю морковь. Снова промазываю майонезом. Теперь свекла. Я выкладываю тот слой, который у меня меньше. И видите, здесь вот сейчас образовалось уже так довольно много сока. Стараемся этот сок не добавлять. Снова слой майонеза. И теперь все слои я повторяю. Осталось выложить последний большой слой свеклы. Но свеклу я также сейчас разделю на 2 части. Одну часть выкладываю и слегка промажу ее майонезом. Делаю это для того, чтобы этот слой получился более такой сочный, пропитанный. А вторую верхнюю часть уже не буду промазывать майонезом. Сформованный салат закрываю сверху пленкой и отправляю в холодильник для того, чтобы он пропитался. Для этого ему достаточно буквально пару часов. Снимаю пленку и снимаю кольцо. И теперь по желанию шубу украшаем сверху. Все делайте по своему вкусу. Я буду украшать сверху немного майонезом. Также для украшения я буду использовать яичный желток. Натираю его на мелкой терке. Вкладываю веточки укропа. Вот такой красивый салат получился. Как видите, салат прекрасно держит форму, и его можно даже разрезать, как обычный тортик. Я лично просто обожаю шубу и всегда ее готовлю к новогоднему столу. Также предлагаю приготовить очень вкусный мясной салат «Фаворит» с 3 видами мяса. Этот салат действительно фаворит на праздничном столе. Он разлетается моментально. Язык и куриное филе можно отварить накануне вечером и на следующий день закончить приготовление салата. Обжариваю на сковороде лук и грибы. Лук режу четверть кольцами. Обжариваю в небольшом количестве растительного масла до красивого золотистого цвета.
Пластинками режу шампиньоны. Обжаренный лук выкладываю в сито. На ту же сковородку наливаю еще немного растительного масла и обжариваю грибы. Тоже до красивого золотистого цвета и чтобы выпарилась лишняя влага. Затем также выкладываю их в сито. И грибы, и лук оставляю остывать. Все мясо режу соломкой. И куриное филе, и язык, и ветчину. Маринованные огурцы также режу соломкой. В миску к мясу добавляю огурцы, грибы и жареный лук. Для украшения салата я буду использовать дайкон. Режу его тонкими кольцами на терке и отправляю в подсоленную воду на 10-15 минут, чтобы он стал мягче. Готовлю заправку для салата. В майонез добавляю хрен, зубчик чеснока натираю на терке, добавляю соль и черный перец, все перемешиваю и заправляю салат. Дайкон достаю из воды, он стал мягкий, выкладываю на бумажное полотенце. Кружочки дайкона выкладываю внахлёст и скручиваю, скрепляю зубочисткой. Расправляю лепестки. Получается красивый цветок роза. Перекладываю салат в кольцо диаметром 16 см. Хорошо прижимаю. Снимаю кольцо и украшаю салат. Конечно, вы можете делать это по своему вкусу. Такой салат будет фаворитом на вашем праздничном столе. Предлагаю приготовить к праздничному столу очень вкусный и любимый многими салат мимоза. Оформляется он слоями и выглядит очень красиво и нарядно. Замариную лук, мелко его режу. Перекладываю в миску, поливаю лимонным соком, добавляю сахар и перемешиваю. Обычно этот салат выкладывают слоями в тарелке. Я буду делать это в разъемном кольце диаметром 16 см. На мелкой терке натираю отваренный картофель. Выкладываю его в форму. Сверху делаю сеточку из майонеза, разравниваю и прижимаю. Натираю отварную морковь. Выкладываю на слой картофеля половину натертой моркови. Промазываю майонезом. Отделяю белки и желтки у отваренных вкрутую яиц. Белки натираю на терке и выкладываю на морковь. Сверху сеточка из майонеза. С консервированного тунца слила сок и слегка разминаю его вилкой. Выкладываю в форму. Сверху на рыбу выкладываю маринованный лук. Мелко режу пучок укропа. Распределяю сверху на рыбу с луком. Затем выкладываю вторую часть моркови. Делаю сеточку из майонеза, прижимаю. Затем натертый на мелкой терке сыр. Снова майонез. И последний слой – это желтки. Натираю их прямо в форму. Аккуратно снимаю кольцо и отправляю салат в холодильник на пару часов.
так он будет еще вкуснее. Салат можно украсить по своему вкусу. Я буду украшать розами из моркови. В воду добавляю немного соли. Морковь режу очень тонкими дольками на терке мандолине и отправляю их в подсоленную воду. Оставляю морковь полежать примерно на 10-15 минут, и она станет мягкой. Затем обсушу ее бумажными полотенцами. Теперь кружочки моркови выкладываю внахлёст друг на друга и сворачиваю. Закрепляю зубочистками. Расправляю лепестки. Получается красивый цветок из моркови. Украшаю салат. Он получается очень красивый, такой нарядный и, конечно, вкусный. Готовлю слоеный салат «Снежинка» из самых простых ингредиентов. Все очень быстро, вкусно и красиво. Уверена, такой салат украсит ваш праздничный стол. Для рецепта мне понадобится замариную лук. Режу его четверть кольцами. Для рецепта я использую красный лук, можно использовать любой. Добавляю немного сахара, примерно четверть столовой ложки, столовую ложку лимонного сока и четверть чайной ложки соли. Перемешиваю. Оставляю лук постоять. Отварную курицу порву на волокна. Если хотите, конечно, ее можно порезать, но порвав на волокна, мне кажется, она так даже получается вкуснее, более сочная. Курицу я отвариваю очень просто. Забрасываю в кипящую подсоленную воду и отвариваю до готовности, в зависимости от величины грудки. Главное ее не переварить, чтобы она не была сухой. Кстати, курицу очень удобно разбирать на волокна вот так вот вилочкой. Просто ее трете. Конечно, это зависит от того, какие волокна вы хотите получить. При помощи вилки получаются волокна более такие тонкие. Разделю белки и желтки у отварных яиц. Я буду этот салат делать слоеным. Формовать буду в кольце. Диаметр кольца я установила примерно 17 сантиметров. Первый слой идет картофель. Натираю его прямо в кольцо на крупной терке. Если вам неудобно натирать прямо в кольцо, вы можете натереть его отдельно, а потом выкладывать в кольцо. Решила сделать салат чуть повыше, поэтому поставила диаметр 16 сантиметров. Равномерно распределяю картофель по дну. Делаю сеточку из майонеза. Немного все прижимаю. Все-таки хочется, чтобы салатик держал форму. Если вы делать будете салат этот без кольца, просто вот такими слоями выкладываете. И сильно даже не надо прижимать ничего. Просто он будет такой, можно сказать, горочкой. Следующий слой – желтки. Также натираю их прямо в форму. Салат очень простой, ингредиенты все реально простые, доступные. И он получается невероятно вкусный. Именно благодаря, наверное, своей простоте. Желтки также распределяю равномерным слоем. Сверху сеточка из майонеза. Слой желтков прижимать не буду. Сверху выкладываю куриное филе. Я выложила часть филе. Слегка промажу майонезом и выкладываю вторую часть. Здесь слой курицы получается как бы такой основной. Сеточка из майонеза. Немного прижимаю ложкой. И сверху выкладываю маринованный лук. Именно лук придаст этому салату такую пикантность. Сок с лука я не добавляю. Сверху идет слой сыра. И сегодня я использую вот такой сыр чеддер оранжевого цвета. Он такой получается яркий. Можно, конечно, использовать любой твердый сыр. Натираю его на мелкой терке и сразу же распределяю. Сыр чеддер такой пикантный, он очень хорошо подходит к салатам.
Я даже не буду использовать весь сыр. Получается, где-то у меня будет здесь 150 граммов. Вижу, что достаточно. И делаю сеточку из майонеза. Прижимаю. И последний слой – это белки. Натираю их на мелкой терке. Аккуратно распределяю слой белков. Его сверху я уже ничем не промазываю. Получается такая воздушная белая шапочка, как легкий снег, снежинки. Ну и, конечно, салат украшаем по своему вкусу. Я сверху его присыплю немного укропом. Все-таки сочетание белого, зеленого такое новогоднее. И слегка украшу зернышками граната. Салат можно отправить для пропитки в холодильник, либо даже сразу подавать его к столу. Аккуратно снимаю кольцо. Получился вот такой очень красивый и вкусный салат. И он будет великолепно смотреться на праздничном столе. Здесь великолепное сочетание самых простых ингредиентов. Очень рекомендую приготовить его к вашему праздничному столу. Предлагаю приготовить очень вкусный и красивый салат «Коралловый риф». Он смотрится очень эффектно благодаря своему удивительному декору. Замариную красный лук, режу его полукольцами. Выдавливаю половину сока лайма в лук. Можно использовать и лимонный сок. Добавляю сахар и перемешиваю. Готовлю заправку. В майонез добавляю йогурт, перемешиваю. Натру на мелкой терке чеснок. Добавляю сухую горчицу, можно использовать и обычную. И добавляю паприку. Хорошо перемешиваю. По вкусу добавляю соль. Тонкой соломкой режу красный и желтый болгарский перец. Я его очистила от семян и перегородок. Также режу помидоры, разрезаю их и удаляю семена, чтобы убрать лишнюю влагу. Режу тонкой соломкой, как и перец. И теперь режу крабовые палочки. На крупной терке натираю сыр. У меня сыр моцарелла. Можно использовать любой твердый сыр. Добавляю в миску маринованный лук. Немного его отжимаю. И добавляю заправку. Хорошо перемешиваю. Салат готов. Подавать его можно просто в салатнице или красиво оформить. Я выкладываю салат в разъемное кольцо диаметром 16 см. Хорошо все прижимаю, утрамбовываю. Сверху выкладываю тонкие полоски красного и желтого перца. Снимаю кольцо и сделаю кружевной чипс для декора. В миску вливаю воду, добавляю муку и вливаю растительное масло. Перемешиваю до однородности. Я включила разогреваться сковородку. Она обязательно должна быть с хорошим покрытием. При приготовлении чипса будет сильно брызгать вода с маслом, поэтому будьте аккуратны. Я буду накрывать сковородку вот такой сеткой. Выливаю часть смеси на горячую сковородку. Идет интенсивное шипение. Жду, когда оно прекратится. Сейчас огонь надо сделать тише. Когда чипс обжарился, я смотрю, чтобы не было сырого теста. Снимаю его на бумажное полотенце и хорошо промакиваю. Перед тем, как жарить следующий чипс, надо вытереть сковородку от масла. Украшать салат кружевным чипсом надо перед самой подачей к столу, чтобы он не размок. Разламываю его на кусочки и декорирую салат. Выглядит он великолепно. И, конечно, сам салат очень вкусный.